Пиздят, блядь. Так, ну всем привет, ребята. С вами... Так, с вами Лебединский, да, смотрите. То есть перестают удивлять просто эти современные видеокарты для нового поколения. Владели, значит, видеокарты стоимостью изначально, как мы помним, на $2000 вроде стоило, да? Но потом он стал гораздо дороже. Ну, и, собственно говоря, купился 50-90, и сообщается, меня начали свистеть дросселя. В этом экземпляре проверка качества под вопросом, естественно, никто не... Этап гейминг, ужас какой, а? Добавка названия стороны видеокарты был обнаружен поврежденный конденсатор. Представляете? То есть поврежденный конденсатор. А это только полбеды, смотрите дальше. Выход, значит, вот этих новых графических процессоров, да, от NVIDIA, оказался одним из самых проблемных, ребят. Ну это просто факт, уже 1500, сука, раз объясняю всем, кто смотрит этот ролик. И вызывает очень огромное разочарование покупателей, и я ни в коем случае не хочу и говорю как есть. То есть, если у кого-то все вроде нормально, то это значит, его очень сильно просто вот повезло, просто сильно повезло. Ну, возможно, ненадолго, так что не раскатывайте губу, ребятки, а для пользователя стал скромный прирост производительности в сравнении, например, с прошлым поколением. Хотя я тоже, в принципе, об этом сообщал много раз. А затем наши владельцы видеокарт столкнулись с дефицитом блоков ROM. Это уже третья проблема. Не обошлось и без случаев возгорания 16 контактных разъемов питания. Это четвертая проблема. Еще позже начались проблемы с черными экранами и нестабильностью работы. Вот там, пожалуйста, пятая проблема. И теперь же, например, сообщают люди, да, что видеокарты с дефектом дросселей. Шестая проблема. Даже без серьезного нагрузок во время эксплуатации графического процессора исходит какой-то странный свист. Недавно в таком экземпляре сообщил известный верлокер. Известный, ребятки, а не какой там непонятный левый. В его случае проблема наблюдалась и на 3D, видеокарта GeForce RTX 5090, iChill, Frostbite с водяным, причем охлаждением, ребят, представляете? Короче говоря, значит, похожий дефект есть у карты Asus, значит, GeForce 5090 TUF Gaming. Вот таким варианте. Значит, выявил один из пользователей Reddit, и по словам, значит, спустя месяц после покупки от ее карты начались громкий свист, будет непонятный. При тщательном осмотре он также обнаружил поврежденный на одном из конденсаторов. Один из конденсаторов. Знаете, ребята, везде проблема идентичная. Что-то вызывает очень много вот у меня лично вопросов. Это как вообще возможно? Я не исключаю брака в техническом плане, но когда у всех одна и та же проблема, извините, у меня уже как у потребителя много вопросов. Почему это так странно? Как это так получается? Ну вот работоспособность сама микросхема как бы не нарушена, но защитный корпус имеет скол. Скол, ребята, имеет скол. Еще раз говорю, отдать такие огромные бабки, извините, вот видите, вот он скол. Но посмотрите, это как вообще. Вы знаете, это считается уже, это по факту считается уже браком, по идее. То есть надо мне говорить, что это не является браком. Но производители, охуевшие мрази, что заявляет, пока слишком сложно, конечно, показать сложно, все там действительно есть, но там есть оскол. Был ли поврежден данный элемент до продажи или уже у владельца, но покупатель отправился в видеокарту по программе RMA. Да, говорит, ребята, вот смотрите, так и так, короче, у вас есть брак. Значит, после завершения все вот этой процедуры, человек, говорит, поделился результатами, и свист дросселей уже достаточно распространенная как проблема, как все говорят. Ну, не знаю, ребят, что-то я очень редко слышу такое, чтобы что-то там свистело где-то, пердело, какие-то звуки издавало, не знаю. Не знаю, в такой практике у меня было как редко, за исключением, не знаю, где-то, по-моему, даже в 3000 серии один раз где-то там, и то не факт, что это они были. Но дело даже не в этом. Удивляет еще другие вещи.
многие производители заявляют именно всегда, то есть многие, что якобы, что это не является каким-то либо браком, представляете? Они говорят, это не брак, блядь. И не подлежит, и не подпадает под программу возврата некачественного оборудования. А что я вам раньше-то рассказывал про это дело? Вы, наверное, забыли, а может быть даже просто не обратили на это внимание или не слышали, что я вам говорю-то. Они понимают, что это и есть брак, прямо и косвенно, что это и есть действительно брак, который они не хотят принимать обратно, так как им придется возвращать огромные деньги. Вот поверьте, они так не готовы эти деньги давать. Ой, не готовы. Однако, значит, сложность оборудования стоимостью более, ребята, 2000 баксов. Будете ожидать более серьезной проверки качества. Ой, наслаждайтесь, ребята, все же. Ну все, то есть сейчас мало того, что есть технические проблемы, я бы сказал, наверное, которые касаются технического аппаратного действия, то есть прогары, все вот это дело. Но мало того, что еще посторонние звуки, какие-то странные сколы, блядь, свисты, нахуй, прогорание 16 коннекторов выхода и коннектора питания, значит, тоже прогары и все, чего, блядь, вы хотите. Все. Вот поехали дальше, значит, вот ваша NVIDIA не сдается прям ни в какую. У меня акция падает, но она впервые стала лидером сегодня. Именно потому, что, значит, лидером стал именно в полупроводниковой отрасли, по выручке, обойдя даже Samsung, ребят. Ох, Хуан, какой же ты молодец. Впервые в истории NVIDIA заняла первое место в мире среди мировых производителей полупроводниковых по объему дохода, вытеснив Samsung, который, собственно говоря, ей помогал, блядь, чтобы они выпустили с этой памяти 7 серии. Просто взял, просто тупо и выплюнул. Пинка дал. Я, говорит, первый номер 1 в мире. Я, блядь, и никто больше. А сейчас 2018 года удерживала лидерство после 24-летнего доминирования Intel. Пост NVIDIA обеспечил бум в сфере искусственного интеллекта. Значит, с просто ускорителем, это давно все возможно знает. Согласно исследованию Gether, значит, в 2026 году, значит, NVIDIA получила 76,6 миллиардов выручки, так вот за это дерьмище, блядь, сука. SK Hynix поделилась на 4-е место, в общем, там 44 миллиарда долларов зарабатывают деньги, просто бешено зарабатывают на вот эти куски говна, которые у них вообще по факту не стоят. Денег, я всегда это говорил. Мировой доход полупроводников, значит, вырос на 21%, составил еще 55,9 миллиардов долларов. Блядь, такое есть. Вот такие, так сказать, дела, блядь. А вы же верите в эту чушь. Ну, хорошая карта, хули. Давайте, блядь. То есть, если кому-то повезло, это не значит, что никаких проблем у вас не будет. Тем более, проверять, сколько времени прошло с момента выхода драйверов для 5000 линейки. Если вам говорят, блядь, перейдите на версию 566, там точка такой-то. Ну, не буду рекламировать и говорить, но тем не менее, я уже об этом сообщал. Это пиздец, лютейший просто, блядь. Это вообще, блядь, я не знаю, как можно, блядь, такое говно выпускать, вообще непонятно. Сколько там времени прошло, где-то месяца 3-4, да? В 2024 году, вот представьте, вам на драйвера нужно перейти на драйвера 2024 года, блядь. То есть, и о чем это говорит, ребята, вам, я думаю, должны догадаться, и может быть понять. Идет, блядь. Ну, почему я говорил ранее, покупайте 3000 линейку, вообще не парьтесь. Проблема, значит, даже в МД, в принципе, и есть с этими перегревами чипа, хотя, если сделать грамотно Under 8, я думаю, там проблем как бы таких нет. То есть чипы стигали 87 градусов, я сам тестировал, да, но они при этом работают, каких проблем с этим как бы нет. Но хотелось бы, конечно, ниже температуру, поэтому берите просто. Занижайте напряжение и все, то есть грамотно, и все работает, там всяких проблем. Ну, Impress, значит, решила вернуться, так что который взломает, значит, компьютерные игры, и пообещала вернуться к взлому игр. И SDNO, типа, разоберусь нахуй ваше SDNO в этом году, все такие же не исключают взлом, видите. Серия игры, значит, GTA 6 серия, друзья, это невозможно, как вы худенький взломать, типа, да, все такое. Причем она все это в социальной сети X опубликовала, с передоход переписки закрытого канала, хакерша на закрытом канале, что работает, потому что не можете показывать, какая она есть на самом деле. Сразу выяснить, кто это, и найдут, и голову оторвут, блядь.
Девушка пообещала вернуться в этом году, начать взлом игр, обучить от ДНБ. Кроме того, она поможет связаться с взлом видеокарты игры, значит, Grand Theft Auto 6. Если кто-то не сделает раньше ее, то она будет, значит, первая. Но вряд ли эта игра, конечно, будет защищена от ДНБ, по сути. Ну, посмотрим, время покажет. Напомню, что последняя взломанная игры Empress, то есть она взломала, значит, Dead Island 2. То есть она была, значит, выложена на торренты 23 года летом. То есть точные сроки возвращения легендарная хакерша пока не назвала. Даже, значит, неизвестно, какую именно игру сдано, а она сделает доступную для всех после первого долгого зафите, значит, как говорится. Вот переписка, посмотрите. Те, кто скидывает вот такие темы, значит, блять, в их переписку зря, кстати, они такой хуйня занимаются. Ой, зря, это дело, нахуй вы сдаются по страхами просто, блять, пруф показывать, зачем то надо, нахуй, идиоты, блять. Личность Empress неизвестна, но по этому поводу ходят разные спекуляции. Сама она говорит, что родом из России, я себе, но есть версия, что Empress из Болгарии, блять. Это вообще не похуй, не важно, откуда она, блядь. Добро для вас всех творит, наверное. Хотя, с другой стороны, блядь, либо как бы игры могут из этого исчезнуть. Просто компании сейчас и так, как бы, да. Их и так толком-то и немного. Ну, как бы много, но много, сами знаете, чего, блядь, бесполезных игр. Где, в принципе, современные технологии все равно нахер будут не нужны, вот и все, говорится. Ваши сраные ФСР, ДЛСС, блять, его не подсадили, как долбоебов всех на эту хуйню, и все сидят и радуются. Чему радуются? Хуй вообще. То есть, это подсознание в вашем играется, просто производители, вот и все. Обеспечили вам, блядь, о, смотрите, блядь, да, современно, все как бараны побежали, даже не умеют себя контролировать, просто по факту, сколько раз приварил, блядь, бесполезно. Значит, Альфа-Бета, Nvidia инвестировали, значит, CSI, значит, искусственный интеллект, стартап, значит. А там человек, короче, который родился еще в советское время, значит, сооснователь OpenAI. Оказывается, блядь, это бывший советский, короче, русский человек, знаете, гадкий. Вот вам и на, нахуй, еще говорят, блядь, якобы там иностранцы, все это, они, да нихуя не все они делают, я ж уверяю вас, нихуя. Сооснователь, ребята. Вот этот человек, сооснователь вот этого искусственного интеллекта, блядь. Компания, значит, Alphabet, значит, Nvidia стали инвесторами стартапа Safe, значит, Superintendent и CI основного, и Илья его зовут, Суткевером. Уроженец Советского Союза и бывший главным научным сотрудником OpenAI. Главный сотрудник, ребятки. Компания разрабатывает собственно искусственный интеллект модели, делает ставку на TPI, то есть ТПУ. Это, короче, альтернативный вариант от Google, а не более привычные, как вашу вот эту тему, типа GPU от NVIDIA, который квантом типа занимается. И есть альтернатива. Но вот у меня больше всего интересует вопрос, почему они вместе стали, блядь. Неужто Кихуан переманил специально, чтобы тот ничего не мог сделать потом, как альтернативу сказать, а вот он у меня есть, типа, блядь, вот что-то подпахивает, ну, сладкое чем-то, ребята, о, блядь. Если он изначально бы сам этим занимался, вот, без вот этой Nvidia, то есть я был бы, как бы, скорее всего, с конкурентом, и я бы даже не удивился. Конкуренция должна быть, это здравый смысл в этом и в словах, и в деле есть, и вообще во всем. Чем больше конкуренции, тем дешевле цена. Вот, ребята, запомните, блядь, это все, в башки свои уложите. В рамках последнего раунда инвестиция стоимость CCI, значит, была оценена в 32 миллиарда долларов. Облачное подразделение Alphabet, значит, предоставило стартапу, значит, доступ к своим тезерным процессорам ТПУ, специализированным чипом, оптимизированным для задач машинного обучения. ТПУ, значит, быстрее и энергоэффективнее сегодня. В курсе, ребят, да? И универсальный ГПУ, который сегодня тут план используется в задачах интеллекта. Значит, мотаете на ус, запоминаете. То есть есть и плюсы, а есть и минусы. Но менее универсальный редко применяется, значит, за пределами каких-то задач условных. По данным, значит, источников, ФСА преимущественно использует ТПУ, что подчеркивает усиливающуюся, значит, конкуренцию в сфере искусственного интеллекта. Вот, пожалуйста, конкуренцию, блядь, я же говорю, вот. И инфраструктуру в том числе. Хотя Nvidia контролирует больше 80% сегодняшнего рынка в мире.
и сами типа искусственный интеллект. То есть пускай план занимается хуйней дальше, нахуй эти карты, вот, которые вышла, 5000 линейка, 1050, это просто пиздец какой-то, лютейший, блин. Я, например, вот, знаете, вот есть возможность купить хоть 2, хоть 3 карты, вот прямо сейчас заказал, привезу, только и никакого в этом смысла просто не вижу. Потому что то на то, как говорится, не то пальто, и я одевать, такое пальто покупать не хочу, и одевать тем более. Вообще нет. Нашли тот человек, который поведется на такую вот шляпу, поверьте. Я всегда, когда говорю добро спасет мир, ребята. Советы добрые всегда даю. Нужные, правильные, понятные, и даже понятно объясняю, что не надо. Из-за того-то, из-за того-то. Вот, интересная же альтернатива. Но вам же всем, знаете, как, блядь, надо сразу 50-90 или там как минимум 58. Я вас дочитался ваше сообщение по всей России, блядь. Люди даже иногда бывает совершенно не понимают, что пишут, просто такой бред, просто читаешь, думаешь, блядь, откуда вы такие взяли? Понятно, с тех же ворот, но тем не менее, блядь. Даже попытался с одним из них пообщаться. Говорю, а зачем тебе такая карта? А мне такая карта нужна для компьютерных игр. Ебать в рот, думаю, блядь, а что тебе? Ну, а что тебе не хватит 50-70 Ti, не хватит? Или там 90-70 XT, это вполне нормально, обычная карта гейминга. Не, я хочу быть круче всех, вот у меня 50-90, я скажу, что у меня 50-90, ебаный в рот, блядь, бля, у меня голова, у меня замыкание, блядь, вот что несешь вообще, придурок, блядь. А деньги ты, говорю, где возьмешь, как бы любопытно, любопытно, просто хотелось бы поинтересоваться, где что деньги давать. А мне папа купит карту, ебаный в рот, мне папа, мама купит карту. И ясно, все нахуй. Люди не туда просто куда-то рулят, вот не в ту сторону. Баранку надо, блядь, прочь часовой крутить, сука, они куда-то не в ту сторону едут. Вот не туда они едут, блядь. Инвестиции крупнейших технологических компаний в инфраструктурные искусственный интеллект стартапы становятся все более часто просто сегодня практика, значит, такие проекты не только развивают фундаментальные модели, но и становятся крупными клиентами облачных. Ребята, запомните раз и да, еще раз объясняю. Последний раз, блядь, для адекватных людей. Для дурачков я даже не хочу говорить, что бесполезно. Карты Jazz of One также и Лиза Сол, они Jazz, Quank я точно знаю, с черной курткой, коричневая куртка. Хотите называть как хотите, без разницы. У него первая задача стоит зарабатывать миллиарды долларов на искусственном интеллекте, то есть вот на этой инфраструктуре. Понимаете? Почему, собственно, Гарасов стал сотрудничать вот с этим вот товарищем, бывшим советским, довольно интересная тема, так как они пошли чуть дальше в итоге. Потому что есть альтернатива, ТПУ, ребята, технология. А не то, что ГПУ используется сегодня у Quank Jazz, да, вот эти вот сборки современные. Потому что ТПУ, например, у нее есть плюсов больше, чем у ГПУ в техническом плане. Понимаете, она электроэнергию столько не ждет, как, например, ГПУ. Вы же не будете одну карту вставлять для изучения, правильно? Вам надо несколько штук, 50-90, там, не знаю, какое количество, может 50, 100, 200 карт там поставить. Вы сейчас будете смеяться, но это факт, ребят. Это так и делается, блядь. Вот. И либо отдельно блоки стоимостью минимум, там, не знаю, 50 тысяч долларов. Хотя сегодня не вузы подражали. И выше, ну, допустим, да, вот они на самом деле около того и стоили. То есть я знаю цену 120 тысяч долларов. В 2023-2022 году примерно цена была за вот такой, ну, да, был большой шкафчик такой, а в нем там вся эта хуйня внутри, вот, то есть чип включили, настроили и пошло-поехало. Можете это как в плане бизнеса применять, как сейчас, в принципе, везде все это происходит. Понимаете, вот и все. Вот такая тема, так что влаживаться сегодня особо никто и не хочет, ребят, потому что они боятся прогореть и потерять бабки, а обвинять в этом никого просто будет. Суть-то, ёб твою мать, никого обвинять-то просто будет. Кого будут, они будут обвинять? Ну, никого. Так что как бы вот такие дела, блядь, оставляйте комментарии, на сегодня, думаю, все. Вот этот человек пишет, Илья, суд кверх ровно, Илюша, блядь, вернись с кодом, с чертежами, не домой, нахуй, не будь как сука. Все правильно, блядь. Ну, действительно, а с другой стороны медали две стороны, говорю, не зря же не просто так вот туда уезжал, да, чтобы зарабатывать миллиарды.
Вот. Ну вот поэтому так человек уехал, потому что в России, видимо, или где он там жил, я знаю, ближайшие страны бывшего СНГ или нынешнего, здесь как бы, может быть, не давали ему эту возможность или чего, а в Америке вы можете все делать, конечно. Да, правда, конечно, слишком сильно хвост пистолета поднять-то не придется, потому что и там могут поджать. Когда если кто-то надо, да вы поверьте, во всем мире, без разницы, где вы живете, если, блядь, на тебя кто-то скажет что-то, чтобы с тобой что-то сделали, поджали тебя там, да, там, унизили, там, блядь, не знаю, ну, просто раздербанить твой рынок, нахуй, сделали так, что ты вообще был беспоспособный, то есть бесполезный. Ну, в общем, простыми словами, в кучу сторону. Тогда это сделают. Неважно, это Россия будет или США, поверьте. Просто приезжает дядя с большими такими, нахуй, бронежилетами и начинает он ебать мозги. Так что, блядь, ой. Разницы, конечно, нет никакой, где он родился, но просто люди просто упомянули, точнее, нахуй. Даже меня, честно говоря, удивило, как это получается, скотина, и он должен был у вас оставаться. Ведь у человека свой выбор, свобода выбора, вот пошел и поехал. Причем не просто с кем-то попал, а именно Джейсон Фуландом, известный личностью в мире, ребята, да, который сегодня 80% держится, до этого держал 93%, ну акции падают, поэтому уже 80%. Если еще и дальше будет, то будет еще хуже, но вообще непонятно будет будущее. Будет ли оно светлым или счастливым, или каким оно там будет, вообще непонятно. Сейчас, учитывая сегодня, что творится в мире, блядь, вот эти глобальные разборки, блядь, Европа все как бомжи сидят, у них, сука, даже жрать уже нечего, ребята. Мало того, они свои дома продают и поживут в прицепах, как и в Америке. Такая же шляпа полная. Бездарность происходит. И все, кто оттуда, они уезжают, даже люди в Россию из Америки уезжают. Это я даже знаю, кто уехал. Из Европы, из Германии, блядь, даже из Франции, сука, уезжают, даже с азиатских стран, откуда там уезжают, в Россию. Я охуел, нахуя, реально. И, скорее всего, приблизительное будущее будет такое, что Китай, скорее всего, будет доминировать во всем мире, а США, возможно, не будет. Хотя Дональд Трамп пытается вернуть, но я думаю, мало у него что получится, вот и все. Самое главное, чтобы тут дело не дошло. Третьей мировой, да. Иначе всем пизда, на всем своим пиздам. Просто поймите, вот и все. Потому что некоторые, если извините, долбоебы пишут такие вещи, так мне это все надоело, мол, там все что-то не то происходит, сейчас надо, уже пора нажать на кнопку красную. Ты что, ебанат, что ли, сука? Такой дичь. Ну просто как можно даже такое писать? Значит, что в голове-то на языке, блядь, обычно у пьяного. Тут вроде трезвый написал такую дичь. Может даже пьяный был, непонятно. Вот оставляйте комментарии, начал побежал дальше работать, здесь все по-серьезному, ребята. Поэтому вот, новостей почти голяк, хуя нету, так что и нечего-то и рассказывать, и нечего, и нет, и моменты, где можно было какие-то выводы сделать, там, да, поинтересоваться, там, порассуждать, к чему, почему и зачем. Как-то так вот, ребята, вот такие дела, так что, блядь, я вам сказал по поводу этих карт, что, не обессудьте, пожалуйста, просто действительно факты нужно принимать как есть. То есть, покупая сегодня карту, вот именно 5000 линейки, вы просто реально рискуете своей жопой, будем так говорить, с тем языком. То есть, потом будете сидеть в соплях, нахуй, все, блядь, в соплях, в слезах, и, бля, не, поменяйте мне, почему, поэтому, дайте старые карты, знаете, запомните, сука, есть такая поговорка, старый друг, блядь, надежнее двух подруг. То есть, надеюсь, вы поняли, о чем она говорит вам, поэтому я побежал, удачи вам, подписывайтесь, обязательно лайки мне поставьте и напишите что-нибудь под видео. Очень важно, очень важно. Да, ты вот именно напиши. Спасибо тебе большое, а я пошел дальше заниматься нужными, правильными делами. Всем пока.